в таком матче заиграть молодежь. Не скажу, что всеми доволен, там есть вопросы парочки парней. Вот, а так, в целом, как бы планировали, чтобы в целом распределить время там, 15, от 15 до 20 минут игрокам, так оно и получилось. Вот можно было бы немножко качественнее сыграть, немножко, может быть, больше разрыв, но ну, я думаю, так даже повеселее зрителям было. Спасибо, хочется сказать команде Каштана и тренерскому составу, и команде вообще за их участие в Кубке, за то, что да, такие опытнейшие игроки, там, как Кораблев, Лебедев, там, э, делятся с молодыми. Сегодня да, очень много времени молодые наши ребята провели на площадке. Я думаю, что эти минуты рядом с такими суперпрофессионалами в прошлом. У а, вас какие задания у команды в Кубку Украины? Потому что это как бы, турнир, в котором Да, у нас задание это везде побеждать. Мы в каждой игре нет такой игры, чтобы мы выходили и говорили, ну сегодня мы можем проиграть, а вот эту игру надо выиграть. Нет, все, во всех играх задача побеждать. Мы хотим попасть в финал четырех, мы хотим и там побеждать. И как бы побеждать в каждом матче ⁇ это одна задача. Плюс, конечно, к этому там, по возможности наигрывать молодежь. Опять-таки, молодежи тут нужно думать, потому что сегодня я сейчас в раздевалке сказал, что пару человек должны просто задуматься над тем, как работать и на тренировках, и с какими мыслями выходить на площадку. Ну, опять-таки, это все рабочий момент. Я думаю, что ребята не глупы, все это исправится.